Акция направлена на формирование у населения грамотного представления о здоровье, механизмах его поддержания, а также выработку необходимых навыков и умений по ведению здорового образа жизни. К участию присоединились Мурманск, Североморск и Апатиты. В рамках акции состоятся тематические уроки, дебаты, массовые зарядки и интеллектуальные игры. В социальных сетях будет организован флешмоб. Каждый сможет дать полезные советы, основанные на личном опыте, и привести свои примеры здорового образа жизни. Акцию открыли дебаты «Электронные сигареты» и «Вейперы. Вред или просто дым», которые прошли на базе Мурманского медицинского колледжа. Также на базе колледжа состоялась акция «Энерготочка». Сегодня был организован брейн-ринг для студентов, а 6 апреля в 12:20 в фойе медицинского колледжа пройдут массовые зарядки. Также в рамках акции 7 апреля состоится тематический урок «Здоровый я, здоровая Россия», а 7 апреля брейн-ринг для школьников. Организаторами мероприятий являются Министерство здравоохранения Российской Федерации, Национальный медицинский исследовательский центр профилактической медицины Министерства здравоохранения Российской Федерации, Всероссийское общественное движение «Волонтеры-медики».